Вот чашка и подшипник. Все говорят, начинает стучать подшипник. Стучат не подшипники, а чашка. Вот в этом месте надрывается, вот видно. Вот так она ходит и начинает стучать. Бывает часто, вот это вот место вообще проворачивает и начинает вращаться и скрипеть. Вот подшипник, он, как правило, не стучит. Подшипник начинает хрустеть. При повороте руля он закусывает, или щелчки появляются, и такой звук. Вот это хрустит подшипник. Стучит чашка обычно. Вот она болтается, прям видно. Вот видно. Вот так двигается она и стучит при езде. Вот очень хорошо видно отрыв.